ВСУ резко меняют тактику. Россияне впали в панику из-за Крымского моста. Путин проводит срочные рокировки окружения. Свежие новости дня рассказываем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Услова. Резко изменили тактику, и она работает. ВСУ оперативно перешли к активным ударам вглубь территории РФ американскими ракетами. Даже российские пропагандисты заметили, дело запахло жареным. После того, как 31 мая власти США разрешили использовать свое оружие против цели на территории РФ, ВСУ радикально изменили свою тактику ведения войны, считает военный обозреватель Билд Юлиан Рёбке. Он отметил, что теперь беспилотники ВСУ ищут дорогостоящие цели в российских Благородской и Курской областях, и как только их обнаруживают, тут же украинские военные открывают по ним огонь из западного высокотехнологичного оружия. В первую очередь управляемыми ракетами «Хаймарс» из армейских запасов США, отметило издание. Это подтверждают и российские пропагандисты. Ноют и отмечают, что с момента разрешения от Соединенных Штатов Америки для наших ВСУ они ежедневно обстреливают Белгородскую область из РСЗО «Хаймарс». Издание напомнило, что к настоящему времени главной разбитой целью украинцев остается самая современная российская система ПВО – комбинированный зенитно-ракетный комплекс С-300-С-400. Его уничтожили 2 июня в 50 километрах от от украинской границы. Стоимость такого комплекса оценивается в 300-500 миллионов евро. Также в копилке ВСУ российский командный центр к востоку от Белгорода, военный склад в приграничном городе Шебекино и военная колонна в 50 километрах от границы в Курской области. Примечательно, что Кремль до сих пор никак не отреагировал на эти удары. А где же удары возмездия? Россиянам отвечать на такие удары в военном аспекте попросту нечем, рассуждает в нашем эфире военный эксперт Петр Черник. Теперь они действительно в ловушке. Если говорим о конвенционной части и невозможности применения ядерного оружия, то россиянам нечем ответить нам. Они и не смогут, они уже применили абсолютно все оружие, которое у них есть от автомата Калашникова до всех типов ракет, даже гиперзвуковых. Ответить они могут только несимметричным способом. К примеру, в ФИЦа стреляли именно они, тем самым показали, что готовы играть без правил и угрожать мировым лидерам. Это единственное, что у них остается. Также они совершают теракты на важнейших объектах инфраструктуры. К примеру, взорвали газопровод Уренгой в европейской части, а еще тоже в европейской части подорвали нефтепровод Дружба. Так что только такие ответы они и имеют. Украинские чиновники также впервые признали удары по Российской Федерации американским оружием. Характер поражения и последствия атак свидетельствуют о применении американского оружия, говорят эксперты. Украина наносит удары по территории России из западного оружия. В результате таких ударов уничтожены ракетные установки Белгородской области, пишет об этом и The New York Times со ссылкой на украинского чиновника. Киев воспользовался разрешением на удары по России американским оружием, почти сразу нанеся удар по военному объекту на границе из артиллерийской системы американского производства. Заместитель председателя Комитета Верховной Рады Украины по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки Егор Чернев заявил, что украинские войска действительно уничтожили российские ракетные установки ударом в Белогородской области. По его словам, ВСУ применили реактивную артиллерийскую систему высокой мобильности Хаймарс. Это был первый случай, когда украинский чиновник публично признал, что Украина да, использовала американское оружие для обстрела России после того, как президент Шаджо Байден наконец-то таким отменил запрет на такие удары. В течение нескольких месяцев этот запрет был красной линией, которую Белый дом не пересекал. США разрешили бить по России, но только на территории вблизи северо-восточной Украины и в оборонительных целях. Чернев сообщил, что Украина уничтожила ракетный комплекс С-300 и С-400, не уточнив сколько. Россия использовала эти системы для бомбардировки Харькова. На видео в сети, как мы видим, видно горящую российскую военную технику и клубы серого дыма. По данным The New York Times, кадры сняли неподалеку от Белгорода. Спутниковые изображения Показывают дым, поднимающийся над уничтоженной техникой ропли. Старший научный сотрудник исследовательского института внешней политики и эксперт по российской армии в современной войне сказал, что дальность и точность атаки на систему запуска ракет свидетельствует о том, что использованное оружие было американским. Учитывая дальность тип цели, наличие боеприпасов и изменения в политике администрации Байдена, я думаю, вероятно, что этот удар был нанесен с помощью Хаймер, сказал он. Российские блогеры и аналитики сообщили о многочисленных случаях удара по территории России американскими ракетами с четверга, когда администрация Байдена одобрила их применение. Военные аналитики говорят, что новая способность украинцев наносить удары в России поможет замедлить атаки Москвы через границу. Теперь мы можем поражать российские войска на стадии формирования, что уменьшает вероятность подготовки новых наступлений на других участках границы, заявил директор военно-исследовательской организации Центр исследований армии, конверсии и разоружения Михаил Самус. Россия неоднократно предупреждала западных союзников Украины, что разрешение удара внутри России будет иметь серьезные последствия. Мы хотели бы предостеречь официальных лиц от просчетов, которые могут иметь фатальные последствия. По непонятным причинам они недооценивают серьезность ответа, который могут получить. Грозился в понедельник заместитель министра иностранных дел России Сережа Рябков. Россия не уточнила, какими будут эти последствия, хотя на прошлой неделе Путин выразил завуалированную угрозу малым европейским странам, отметив, что они очень густо населенные. Но вот уже среда на календаре, а удара возмездия нет. Никаких красных линий, тем более, давно уже нет, говорит в нашем эфире экс сотрудника КГБ и службы внешней разведки РФ Сергей Чернов. Россия, которая эдак уже раз 90 грозила ядерным оружием, продемонстрировала, что на самом деле ее запугивание полный пшик. В общем, ее и не было на самом деле, этой красной линии. Она была в головах у, не в Кремле и в головах не россиян, она была в головах американцев, которые сами себе очень сильно боялись. Они просто очень сильно боялись, что ядерное оружие какое-то там российское, то есть их россияне напугали. Кто-то посчитал, что за два с половиной года начала полномасштабной войны Российской Федерации против Украины с российской стороны угроз ядерных прозвучало 80 или 90 раз. Вот. то есть практически там, я не знаю, там каждые три дня или каждые четыре дня они грозят ядерным оружием. Вот. И, в общем, это в начале войны действовало реально действовало. Вот я помню, как, как были первые разговоры, когда я сам там 24 февраля 22 года в студии в нескольких студиях французских каналов говорил такую такую вероятность, что Путин в общем грозит или даже планирует использование тактического ядерного оружия в Украине. Я помню, что это производило шок абсолютный. Люди говорили, что нельзя этого говорить, это даже вслух нельзя проговаривать, не то, что там использовать. Вот теперь к этому все делу все привыкли. С одной стороны, с другой стороны, наверное наверняка военные эксперты объяснили политикам, что за этим стоит. И, в общем, все это, никакой красной линии нету. Разрешение лупить по России, хоть и, мягко говоря, припоздало, но отнюдь не лишнее. Ведь Российская Федерация не прекращает попыток атаковать по всем направлениям, собирая войска на нашей границе. Спикер Национальной гвардии Руслан Музычук сообщил, российская оккупационная армия перемещает на Харьковское направление на границу с Украиной новые подразделения, в частности, мотострелковые, для поддержки штурмов. Потери противника в течение этих недель заставляют его перемещать в этот район подразделения для пополнения и поддержания попыток наступательных действий, а также для удержания занимаемых участков, рассказал он. В то же время силы обороны не дают врагу продвигаться, ведут эффективную оборону, иногда контратакуют. По словам Узычука, армия РФ пытается наступать в направлении Липцев, чтобы вытеснить украинские подразделения занимаемых позиций. Кроме того, оккупанты ведут наступательные действия из направлений населенных пунктов Глубоко и Лукьянцы. Справляемся на отлично по целям врага и своим оружием. Огненная прожарка россиян на юге нашей страны. Там ВСУ разгромили два панциря и командный пункт оккупантов. Кроме того, поражен еще и пункт управления дронами. На южном направлении силы обороны Украины уничтожили два российско-зенитных ракетных комплекса «Панцирь». С об этом заявил начальник пресс-центра стратегических коммуникаций сил обороны Юга Дмитрий Плетенчук. По его словам, также ВСУ ударили по двум важным пунктам оккупантов. Минус два панциря на нашем направлении. Туда же и командный пункт и пункт управления дронами. Упс, отметил Плетенчук прожарки уровня Валдан готовится и мост Крымский. РФ тем временем готовится к удару ВСУ по незаконной лишней конструкции. Россия усилила охрану Крымского моста, увеличивает количество авиации и перемещает системы ПВО в этот райончик. Оккупанты опасаются потерять свой незаконно построенный объект и готовятся к возможному удару. Об этом сообщили партизаны движения АТЭШ. Агенты АТЭШ рассказали, что российские оккупанты выставили старые баржи вдоль Керческого моста. Кроме того, захватчики опрокидывают дополнительные системы противовоздушной обороны в район города Керч, что свидетельствует о подготовке к удару Украины. Это свидетельствует о подготовке к неизбежному удару по их военной логистике. Баржа в порту Кавказ была лишь подготовительным этапом. Ожидаем прожарку, отметили партизаны. По словам Атеш, агенты усиленно работают, чтобы Крым стал ловушкой для оккупантов. Партизаны уже зафиксировали дислокацию российских систем ПВО в Керчи. По словам начальника пресс-центра стратегических коммуникаций сил обороны Юга Украины Дмитрия Плетенчукова, Причин для применения таких старых барж может быть несколько. Например, определенные ракеты можно сбить с курса, они примут баржи за мост. Они там всюду заборы лепят, заборы что вдоль трассы, что вдоль моста. То есть теоретически, конечно, они должны как-то влиять на маршрут дронов, потому что такую конструкцию уничтожить можно. Но для этого нужно потратить соответственно тот же дрон. И сколько-то баржа будет тонуть, тоже непонятно. Поэтому да, все эти меры призваны компенсировать корабельно-катерную группировку вокруг моста, сказал Плетенщук. Он добавил, что ранее вокруг Крымского моста российские захватчики держали 10-14 единиц корабельно-катерного состава но они утонули. Возникает закономерный вопрос. Если вы раньше вокруг моста держали более 10 единиц корабельно-катерного состава, то что изменилось? И почему вы теперь там держите ноль, действительно? Видимо, как-то надо там с воды защищать. Это же не потому, что передумали, тактику поменяли. Нет, потому что не могут выйти в море, но компенсировать это, конечно, надо. И вот они компенсируют таким образом, старыми баржами. По словам Плетенчука, речь идет в частности о защите через усиление воздушной составляющей врага и соответствующие заграждения. Что касается боновых, баржевых заграждений, то здесь может быть несколько целей. Очень теоретически оккупанты могли бы размещать на них средства, которые могли бы озадачить ракету, рассказал военный. И пояснил, что есть определенные системы наведения, в частности советского времени, которые могут воспринимать такие заграждения за мост, когда находятся на подлете к нему. По его словам, из-за опасений вывести морскую акваторию корабельно-катерный состав, у противника сложилась неоднозначная ситуация. У них такая ситуация получается интересная, когда и так плохо, и так плохо. И в море вывести корабли означает, что можно их потерять и на базе их держать. Получается, что применения нет, сказал Плетинчук. Вот так, у разбитого корыта. Он уточнил, в прямом смысле и переносном. Он уточнил, что россияне для выхода в Черное море применяют в последнее время только подводные лодочки. Среди них Алроса, проекта Палтус, которая не является носителем калибров. Личное унижение Путина. Крым встает полной слабостью диктатора. Хотя он же так позиционировал себе его, как они обы, какую гордость. Об этом пишет Атлантикансл. Западные ракеты позволили украинцам методично истощать ПВО России и топить военные корабли в Крыму, подчеркнули журналисты. Заметили. Идет полномасштабная война в Украине. И украинская сторона с первых месяцев противостояния атаковала российские войска во временно оккупированном РФ Крыму всеми доступными видами оружия, включая то, которое предоставили западные союзники страны. Поставленные с запада ракеты сыграли центральную роль в битве за полуостров, позволив Киеву методично истощать противовоздушную оборону России и топить. Топить военные корабли, пишет Атлантиканцу. Самая яркая атака, напоминают они, произошла в сентябре 2023 года, когда Украина с помощью западных крылатых ракет разбомбила и частично уничтожила штаб Черноморского флота РФ в Севастополе. Если для Путина Херсон был позором, то это было очень личное унижение, отмечается в материале. По данным издания, важно то, что это не привело к Третьей мировой войне. Действительно, и не приведет. Зато диктатор отвел большинство оставшихся военных кораблей кораблей от крымских берегов в относительно безопасные российские порты. Очевидная непоследовательность публичной позиции Кремля насчет нападений на российскую территорию имеет ряд практических последствий для дальнейшего ведения войны. Это подчеркивает гибкость российских красных линий и укрепляет представление о том, что Москва прежде всего стремится использовать собственный, собственный страх Запада перед эскалацией, а не установить какие-либо настоящие границы, подчеркивается в статье. Тем временем наши спецслужбисты показали еще одну слабость РФ уже не в первый раз. В России вновь произошел масштабный сбой в работе электронных сервисов, за которым стоят киберспециалисты Главного управления разведки Минобороны Украины, сообщают наши источники. Практически парализована работа ряда государственных учреждений и частных компаний РФ. Причина в масштабной ДДОС-атаке, проводимой сейчас киберспециалистами ГУРМО. Китай заявил, что его так называемый мирный план глобального юга по войне в Украине поддержали 26 стран. А наш 107. Новый мирный план появился накануне проведения саммита мира в Швейцарии где лидеры будут обсуждать украинский мирный план. Министр иностранных дел Китая Ван И заявил, что Россия и Украина отдельно подтвердили большую часть содержания принципов мирного плана глобального юга, представленного Китаем и Бразилией в совместном заявлении буквально в конце мая. Но он не затронул основное требование Украины – вывод, вывод российских войск со всей территории, включая оккупированную, начиная с 2014 года, на границе года 1991. По словам Ван более двух десятков стран поддержали видение Пекина по урегулированию Российско-украинского конфликта как его называют в Китае. Это заявление прозвучало 4 июня, через несколько дней после сообщения о том, что Китай пропустит саммит мира в Швейцарии 15-16 июня, отмечает Блумберг. Ван И сказал, что к общим договоренностям, достигнутым Китаем и Бразилием, в мирном плане глобального юга согласились присоединиться или ищут пути присоединения 26 государств. При этом, по его словам, 45 стран дали положительный отзыв на их идеи. Интересно, но непонятно. Дипломат назвал только одну страну, поддержавшую их план Турцию. Также глава МИД Китая заявил, что условия для мирных переговоров еще не готовы, добавив, что Китай будет принимать собственные решения относительно участия во встречах касательно мира в Украине. Ранее президент Украины Владимир Зеленский заявил, что именно Китай помогает России сорвать саммит мира в Швейцарии. Также президент обвинил Китай в отказе в контактах с Украиной. Лучше бы Китай перестал помогать России в военном плане, говорит политтехнолог Борис Тизингаузин, а не презентовал планы ложного мира. Сейчас все наши архитекторы санкций, я уже про это неоднократно говорил, группы, АСИНТ, э, все-все-все должны просто работать только в одном направлении. Найти, какие китайские компании, финансовые учреждения, э, фирмы-прокладки через другие страны. Вот где и что поставляют какие-то товары двойного назначения. Э, и этой информации должно стать очень много в информационном поле. Китай поставил Мали там микрочипы, которые впоследствии оказались в России. Есть, пошло, поехало. То есть для Китая создать репутационные потери неприятные, и тут уже вынуждены будут реагировать наши партнеры, в том числе. Мол, ну, вот нам как бы дали, что, что вот эти компании там торгуют. У нас у самих есть, но мы не хотели бы это озвучивать. Но вот уже когда подсветили эту информацию, тут уже ничего не поделаешь. Оно должно на поверхность бурлящей просто кипящей волной а пойти. Вот тогда станет неприятно, тогда станет, может быть, кто-то 10 раз подумает, а нужно ли продавать или помогать России чем-то Андрюша серьезно накосячил. Отправку Турчака губернатором на Алтай называют унизительной высылкой. Решение Владимира Путина назначить секретаря Генсовета Единой России Андрея Турчака, временно исполняющим обязанности Республики Алтай, стало для чиновника не понижением, а казнью за просчеты в его работе, рассказали Медузе, близкие к администрации Путина источники. Это можно сравнить с высылкой в колонию поселения. В чем-то Андрей серьезно накосячил, отметил один из собеседников издания. Он также обратил внимание на то, что Путин объявил Турчак Ишаку о переводе на новую должность по видеосвязи, хотя до этого при назначении временно исполняющих обязанности глав субъекта встречался с ними лично. В ходе видеоконференции Турчак попросил президента о встрече. Тот заверил, что готов увидеться и поговорить, но сразу же добавил, что Алтай регион непростой. В результате Турчак, который до этого осуществлял операционное управление Единой России, потерял позиции в вертикали власти, отмечают источники Медузы. Еще недавно Турчак пользовался явным расположением Путина и яростно поддерживал войну в Украине, а также постоянно ездил на оккупированные территории и на линию фронта. Путин даже назначил его главой рабочей группы по мобилизации. Однако затем такое поведение начали копировать другие, и Турчаком стал каждый второй, говорит российский политик в интервью Медузе. При этом Турчак плотно занимался новыми территориями. И его понижение может быть связано именно с каким-то косяком на оккупированных землях, говорит близкий к администрации Путина источник. Также он не исключает, что на карьере Турчака плохо сказалось то, что много лет дружил с основателем Щека Вагнер Евгением Пригожиным и поддерживал его в конфликте с бывшим главой Минобороны РФ Сергеем Шойгу. Еще одной причиной разжалования Турчака может быть провал ветерана войны в Украине на праймерис «Единой России» перед региональными выборами. При этом руководство партии, включая самого Турчака, приложило максимальные усилия для их продвижения. Ну, как будто бы. Военные автоматически получали 25% голосов сверх того, что они набрали в ходе голосования. Также, по словам источника Медузы, на решение Путина отправить Турчака на Алтай могла повлиять чересчур сильная активность последнего в Петербурге. В частности, он играл самостоятельную роль в городе и ставил своих людей в местное отделение Единой России в администрации муниципалитетов. Губернатора Петербурга Александра Беглова напрягала. Он Донес информацию президенту. Растражал. Утверждает собеседники здания, близких к областям города. Путин защищает людей Патрушева, бывшего секретаря Собиза РФ, вместо которого он поставил Шойгу. И в целом крыло ястребов правящей, так называемой элите, считает политехнолог Абаз Своими мыслями он делится эксклюзивно в нашем эфире. И Турчаку тут место просто вот в, ны в нынешней конфигурации не осталось. Его ссылают на Алтай. Но это, это действительно ссылка. То есть, это очень сильное понижение, причем там бросилось в глаза, что м, Путин вчера с Ковчегом даже лично не встретился, а в формате такого, э, знаете, онлайн разговора, там, минуту поговорил. Обычно, когда Путин отправляет губернатора, да, да, вот кадры вы показываете, когда Путин отправляет э, кого-то губернаторствовать, он принимает этого человека лично, хотя бы, так сказать, на несколько минут, ну, вот камеру показывает, на камеру обязательно снимает, то есть показывает по телевизору обязательно это, вот, вот, Путин напутствует, так сказать, нового губернатора, жмет ему руку. То есть я не помню, что, чтобы хоть раз было такое, чтобы вот, вот так заочно так сказать, человека отправляли. То есть, по всей видимости, он действительно в есть какие-то новые факторы, почему вот Путин именно сейчас там на Турчуга, так сказать, осерчал. Ну, по всей видимости, говорю, это вот связано с общим ослаблением лагеря ястребов, которому принадлежал Турчак. В то же время Путин устанавливает личный контроль над силовыми ведомствами в целом. Причем за счет старых коней, которых поменял на переправе, но этот обмен был обманчив. О каких кадровых неожиданных рокировках идет речь, эксклюзивно в нашем эфире рассуждает политехнолог Михаил Шательман. Вчера вечером Путин вдруг, неожиданно, назначает Шайгу куратором оборонно-промышленного комплекса. То есть, Шойгу был уволен с поста министра обороны, потому что воровал. Потому что разворовал армию и оборонно-промышленный комплекс. Uh -huh. А Белоусов был назначен, чтобы восстановить оборонно-промышленный комплекс после воровства Шойгу. А теперь Шойгу поручили курировать Белоусова. Понимаете? Курировать оборонно-промышленный комплекс. И кто, кому после этого начальник? Отдельно. Сам Белоусов, как выяснилось, ну, уже спокойно выяснилось, такой же вор, потому что он... ну, вот вся эта его взломанная почта показала, как он так. даже продавал свои квартиры форта дель агентом Массан. То есть, прямо скажем, из того, же, из того же теста сделанный человек, что и Шойгу, просто у него доступа не было к миллиардам, сотням миллиардов. У него бюджеты были маленькие, поэтому воровал мало, миллионами. Были бы миллиарды, воровал бы миллиард. Путь Белоусова, если у него получится то, что задумал Путин, то, что Путин ему поручил, это путь премьеры. Но у него не получится. В Чечне снова весело. Там передали пост министра по наследству. Новым министром транспорта, связи и цифрового развития Чеченской Республики стал племяшка Рамзана Кадырова Адам Черхигов. Об этом сам Кадыров сообщил радостно в телеграм-канале. Адам является достойным членом команды. Несмотря на молодой возраст, он обладает большим опытом работы на руководящих должностях и необходимыми профессиональными навыками для качественного и эффективного выполнения стоящих перед министерством задач, написал Кадыров. До этого пост министра транспорта, связи и цифрового развития занимал его отец, 57-летний Рамзан Черхигов. Адам Черхигов, уже который помоложе, ранее возглавлял комитет правительства Чечни по дошкольному образованию. Мать Адама Зарган Кадырова, сестра главы Чечни. Это второй раз с конца прошлого года, когда пост в Чечне передается по наследству, отметило издание агентства. В ноябре 2023 года от отца к сыну перешел пост министра автомобильных дорог. Новым руководителем ведомства был назначен зять Кадырова и вице-премьер Чечни 42-летний Иса Тумхаджи. Он сменил на этой должности своего отца Абубакара Тумхаджиева, который стал помощником Кадырова. Всего в правительстве Чечни 9 из 23 постов занимают кто? Родственники Кадырова, почитало агентство. Только в мае глава республики назначил министром физической культуры и спорта своего 18-летнего сына Ахмата, а на пост министра по делам молодежи поставил мужа своей четвертой дочери Табарик, 20-летнего Рамзана Висмурадова. Кроме них, министерские посты занимают Адам Алханов, муж третьей дочери главы Чечни Хутмат, который возглавляет Минздрав. И хош Бауди Дааев, родственник Кадырова по линии тети сестры отца, возглавляющие Мин образования и науки, ну вот так, видите, по семейному, по домашнему. При этом во главе самого правительства с конца мая стоит правая рука Кадырова Магомед Даудов. Увеличение числа родственников в чеченском кабмине происходит, напомню, на фоне слухов об значительном ухудшении здоровья Кадырова. По данным Новой Газеты Европа в 2019 году главе Чечни поставили диагноз некроз поджелудочной железы, и состояние его здоровья не оставляет никаких надежд на его излечение. Свобода внутри нас. Она должна исходить от нас самих. Не жди, что она придет со стороны. Лоран Гунель. Бог всегда путешествует инкогнито. Не инкогнито я, я Ирина Узлова. Друзья, и завтра на этом же месте буду ждать вас снова с нашей программе «20 минут». Увидимся и победим.